Хочу вам показать вот такие вот масочки Love Natural. Масочки такой у них мини-формат, 10 миллилитров. Приходят они в таких коробочках. Такие вот баночки. Вот, смотрите. Это очищающая масочка, глиняная, с белым чаем и органическим рисом. Это масочка для сияния кожи с органическим апельсином и инжиром. Она гелевая. Это масочка восстанавливающая с органической малиной и мятой. Она кремовая. Такие вот интересные масочки в мини-формате. Берите и ухаживайте за своей кожей.